Є хороші новини із фронту. Українські воїни зачистили чотири населені пункти на Дніпропетровщині. Аналітики розповіли деталі. Водночас окупанти не полишають спроб оточити Покровськ. На Луганщині наші воїни провели успішний штурм і захопили полонених. Тим часом Генеральний штаб підтвердив, у Карелії уражено російський ракетний корабель Буян М. Про головні події фронту. Далі підпишіться на фабрику новин, і ми починаємо. Аналітичний проект State повідомив, що сили оборони України зачистили чотири населені пункти на Дніпропетровщині: Соснівку, Хороше, Новоселівку та Січневе. За даними джерел фахівців, у вересні бійці 3-го штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку зачистили три з цих сіл, а четверте звільнила 141-ша окрема механізована бригада. Більшість позицій було передано іншим механізованим підрозділам. Тривають заходи зі стабілізації в цілях безпеки операції. Про її результати на мапі не повідомлялося, пишуть аналітики. Водночас Діпстейт повідомив, населений пункт Вербове, що на Дніпропетровщині у більшій своїй частині перебуває у так званій сірій зоні. Далі цитую: бійці 110 110-ї ОМБР публікують кадри знищення ворога та демонстрації прапора в центральній частині Вербового. Ворог продовжує здійснювати тиск на населений пункт, проводити штурмові дії малими групами піхоти, де ми часто фіксуємо ворога в різних точках як села, так і його околиць. Тим часом хорошими новинами ділиться Генеральний штаб збройних сил України. Там повідомили, що у районі Онеського озера в Карелії було уражено російський корабель. Йдеться про малий ракетний корабель проєкту Буян М. Носій ракет Калібр і Онікс. Ступінь пошкоджень уточнюється. Паралельно наші військові вдало діють на фронті. Бійці 3-ї штурмової бригади 3-го армійського корпусу провели успішний штурм на Луганщині, прорвались через позиції противника біля села Греківка, зачистили їх та взяли у полон кількох окупантів. Натомість українські оператори дронів 92-ї окремої штурмової бригади активно відпрацьовують по російській піхоті на Покровському напрямку. Водночас, у 7-му корпусі швидкого реагування ДШВ повідомляють, що загарбники не полишають спроб оточити Покровськ. Ворог посилює тиск, щоб наблизитись та атакувати Мирноград з півночі та сходу. На захід від Покровська ворог отримав додаткові можливості із перерізання одного із логістичних шляхів. Підрозділи у смузі нашого корпусу дають відсіч ворогу, діючи з урахуванням наявних сил та засобів. На карті зображені наміри противника з оточення покровської агломерації. Йдеться у повідомленні. На Донеччині росіяни цинічно вбили французького журналіста-фотографа. Як повідомила четверта окрема важка механізована бригада, він загинув від удару ворожого безпілотника типу FPV. Поранення отримав журналіст видання Київ Індепендент». Обидва були в бронежилетах із написом прес. Голова надспілки журналістів України зазначив, що сталося це поблизу Дружківки. Тим часом про стан справ на Харківщині інформує інститут вивчення війни. Аналітики заявляють, що російські окупанти, на жаль, мають просування на півночі області. Загарбники пройшли вперед вздовж південної залізниці у західній частині Вовчанська та захопили Вовчанський залізничний вокзал. Свідчать геолокаційні кадри за третє жовтня. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Про фронт, коли ми говоримо, керівник управління штурмовими підрозділами Валентин Манько заявив, що сили оборони стискають кільце на добропіллі, і там фінальний етап операції наразі проводиться. І в цілому він каже, що якби скрізь ми зупиняємо ворога, і ось ці всі прогалини, скажімо так, прориви там невеликими групами. Ми, якби ну, їх усуваємо називаємо все це. Тобто, чи можна говорити тоді вже про певну стабілізацію, якщо каже про неї Манько? Ну, Манько знает, просто с 2014 года несколько даже операций как-то проводили, небольших, конечно, по Донецкому направлению еще в 2014 году, потому если говорит, то однозначно это действия как таковые, то есть она говорит по действию. Вопрос локации, то есть вопрос решения добропольской проблемы, да, однозначно она сейчас решается, она еще полностью не решена, но опять же там две проблемы. Там первая проблема это сам прорыв, то есть прорыв линии фронта. Вот там она до сих пор осталась, потому что количество войск российских в районе Покровска, ну, больше сотни тысяч. То есть проблема прорыва не решена. И это не Манько делать должен, потому что он руководит штурмовыми группами. Это Сырский должен работать по этому направлению, усилить плотность войск под, под ну, в направлении Мирноград-Константиновка. Провести войсковую операцию по возвращению как минимум к этой трассе надо отбросить россиян за трассу, потому что сам по себе прорыв он до сих пор есть, он никуда не делся. А Манько конкретно работает по тем участникам прорыва, которые вышли за, вышли за пределы, допустим, контроля материнской базы, так называемой. То есть они просто оторвались от самого, самого, самой базы прорыва. Естественно, Банько, Манько ну, имеется в виду штумовые части наши сейчас их зачистят, и они действительно их то зачистят. Хотя россияне ждут, то есть не сдаются, они довольно-таки огрызаются, у них армейские запасы остались. Вроде как и там в огневом мешке, то есть практически в полуокружении, под определенным контролем логистика там нашими штурмовыми группами. Но они, не собирают, они ждут прорыва российского именно ждут, то есть они ждут того, что сейчас россияне из-под Покровска выйдут в сторону Доброполя по этому направлению, где они сейчас находятся, и дальше будут продолжать наступательные операции. То есть в этом смысле проблема не решена. То есть проблема прорыва самого, то есть самого фронта не решена. Хотя Манько, конечно, зачищает и довольно-таки успешно зачищает там, да и очень грамотно насколько я знаю, информация там с места идет, очень грамотно работает как раз по этому направлению, плюс по сумскому направлению. Вот он мало, мало мы, кстати, тоже об этом говорим. А идет зачистка по сумскому направлению, до, как мы с вами говорили, до конца года там могут зачистить наши, кстати, опять же, те же штурмовые группы, могут зачистить полностью пленение россиян в Сумскую область. Но это наземная, так называемая, пленение. Там возможность такая есть. И россияне там не сильно сопротивляются. Ставили на убой несколько тысяч российских этих федерастов и, в принципе, сильно не парятся этим направлением. Потому что для них, в принципе, выход нас на границу Курской области уже не сильно опасен. Они прекрасно понимают, что мы сейчас отрабатываем определенный свой алгоритм. Поэтому работают с точки зрения, еще раз повторюсь, с точки зрения выполнения задач турмовыми группами, они молодцы, красавцы, задачи действительно выполняются, но глобально, стратегически до сих пор проблема Покровского направления не решена. Больше сотни тысяч российских войск, пусть без техники, там, кстати, Мадяр очень хорошо работает, не дает возможности техники россиян, которые не подтянули под вторую волну, выйти на линию соприкосновения. Но личным составом, даже на ослах, они пойдут на мотоциклах, на велосипедах, на самокатах, в конце концов, на лыжах пойдут в наступление пытаться проломиться и, по крайней мере, просочиться. Додам інформацію. Ви кажете, що має займатися головком. Він перебуває так. Так були повідомлення, що він працює на добропільському напрямку щодо Сумської області. Ви кажете, що відбувається там, а зачистка штурмових підрозділа. Манько теж підтверджує цю інформацію. каже, що продовжують підрозділи утримувати і буферну зону на території Курської області. Гарман Герович, ви також згадували Мадяра. Так, от Мадяр е, відзвітував за вересень, сказав, що там близько 19 об'єктів на території Російської Федерації були е, уражені, НПЗ, Газорозподільчі станції. Ну, ми перераховували і обговорювали детально, коли все це відбувалося. І крім того, він анонсує розширення групування сил безпілотних систем. Зокрема, і Мадяра вдвічі нарощено 414, окремо окрему бригаду. Ну, тобто, це збільшення. Також 14-й окремий полк розширено до першого окремого центру сил безпілотних систем. Ну і там ще кілька полків він перераховує і в цілому каже, що поки угрупування сил безпілотних це 2% від загальної штатної чисельності сил оборони, а треба 5. Тоді, якщо відбувається таке нарощення особового складу, це ж означає, що тоді і ударів буде більше вдвічі, принаймні. буде Если будет чем бить, тут же очень важно, это же завязка в средствах поражения. Конечно, ну 5, я бы даже больше, как-то он мало берет. До 10% сейчас у нас должна быть, около 10% должно быть в силах беспилотных систем. Просто по разным видам войск. То есть, в, как род войск, в сухопутных войсках должен быть свой силы беспилотных систем. Вот сейчас создается в морских, в, морских, в военно-морском флоте тоже это, этот блок силы беспилотных систем, потому ну, что там подводные беспилотники, надводные беспилотники, авиационные, кстати, компоненты должны быть. В воздушных силах должен быть целый, целый род войск именно беспилотников, потому что уже будут заходить и кизелемы, в конце концов, у нас движок хорошо себя показал в турецкой кизелеме, это уже тяжелый беспилотник, который можно работать с авиационной точки зрения довольно-таки успешно, который в конце концов может заменить некоторые задачи наших нашей авиации. То есть, вот если говорить полностью о силах беспилотных систем, имеется в виду в каждом, в каждом виде войск, то до 10% должно быть, где-то так. Потому МАДИАК тут чуть занижает. Скорее всего, просто ну, пока не понимают наше военно-политическое руководство, а именно той критичной на данный этапе, критичной необходимости именно в развитии этого направления. Я как летчик, я сколько раз об этом говорила, прекрасно понимаю, имею определенные аналитические способности, что впереди эта эра беспилотной авиации. Да, летать уже летчики, наверное, не будут, но, ну, по крайней мере, в воздухе. Потому что намного проще, намного эффективнее выполнить боевые задачи смогут беспилотники, так как... Не будет ограничителя по перегрузкам в качестве летного состава. Максимум 9 единиц летчик может выдержать, а дальше создание падает. сознание теряется. То есть дальнейшее движение должно быть уже в несколько десятков единиц перегрузки, имеется в виду, я за перегрузку. Говорю. Ну и принятие решения по разным позициям с большой скоростью должно приниматься. И летный состав просто не успеет за этим. Это впереди искусственный интеллект работать будет над этим вопросом. То есть у нас впереди однозначно должна быть основная, основной упор именно на беспилотники разного уровня. Подводные, надводные, наземные, воздушные, ракетные, авиационные, какие угодно. То есть в, в этом смысле. И тут Мадяр очень правильно поставил цель как таковой. Вопрос, то, что ему не дают. Не дают финансов, может быть, не дают каких-то полномочий Который он мог бы, в принципе, взяти на себя і выполнять бойові задачи. Треба помогать, давить на воєнно політичне руководство разными методи, помогать допомагати по крайней мере, в його uh, начинаниях. Роман Єврович, така два десятки уражених об'єктів на території РФС, яких в суттєві так і найбільше МПЗ і газорозподільчі станції. Ну тобто лише за місяць, два десятки. Як ви оцінюєте цю роботу? Як uh, оцінювати роботу за цей год, так это, это не сколько. Почему? Потому что полгода дурака валяли. Груши околачивали тем местом, которые не груши околачивать надо. Ну реально, мы сколько матюкали с вами с утра до вечера. Было в нескольких, там вот с десяток у меня в сутки эфиров. Так в каждом маты 12-этажные были, почему не бьем. Полгода не били по российским НПЗ. А Если бы не остановили в марте месяце удары по российским НПЗ наши зеленые эти порыхи, а именно они остановили. Мы же помним тогда этого Парису, который с трусов выпрыгивал в, у саудитов, рассказывает, что это они придумали, это их идея остановить удары по российской энергетике. Ну, молодцы, остановили, вопросов нет. И, а сейчас продолжили, так эффект какой? Если бы били с марта месяца, уже бы у россиян сейчас, они бы уже реально на ослах видели. Осл... вернее, не так, на осликах. Ослы на осликах. Ну, примерно так. Мы же видим, за два месяца какой эффект эффект колоссальнейший. То есть, не дай бог, сейчас остановят. Если остановят, вставить стенки надо, остановители этих, которые не дают возможности наработать по российские нефтянки. Но мы не будем повторяться, мы уже миллиарды раз об этом говорить, что для нас это очень важно. Вопрос в другом. Да, два десятка нефтеперерабатывающих или нефти, нефтегазовых элементов России да, поражено, вырубили треть российской нефтянки а нефтепровод «Дружба» качает смерть для наших пацанов на линии боевого соприкосновения, включая и подчиненных Мадьяр. Ну вот, вот он, 50 километров до дружбы, до Унечи 50 километров. Сколько мы за Унечу говорим? Четвертый год? Вот четвертый год говорим за этот нефтепровод, который в сутки прокачивает 300 тысяч баррелей нефти в одну сторону, а в обратную сторону качает 18 миллионов долларов за эти 300 тысяч баррелей нефти. 18 миллионов долларов, до которых достать рукой подать. 50 километров. Не говоря вообще, что это часть нефтепровода дружба вообще через Украину. Проходит. Там надо только ветер закрутить. Вот и все. А дальше начинается барыжничество зеленых. С разными посылами. Там Уорбан, там Фицо, там Трамп, там Байден, там еще кто, там еще какая-то бабушка сказала и так далее и тому подобное. Но факт остается фактом смерть качается для наших пацанов на линии боевого соприкосновения по этой трубе, до которой можно достать на раз, два, три. 50 километров смерчами наверните. Ну, вы видите смерть и наверните по этой унече. Там не останется вообще ничего. И не будет никаких вопросов. Никому никаких вопросов не будет. И по этой трубе смерть качаться не будет дальше. Потому с хорошими, вроде бы как, посылами Выходит Мадяр, рассказывая про два десятка уничтоженных вопрос к Мадяру, по, по нефтепроводу «Дружба» качается? Качается, все. И вот это все, что он там два десятка где-то там порушил, ставится на нем крест, потому что в этот же день, каждый день он хоронит своих пацанов, которых убивают вот эти 18 миллионов долларов, получаемых россиянами. После этого все эти положительные выпрыгивания, ну, они нивелируются в ноль полностью. Потому пока дружба будет качать смерть для наших ребят на линии фронта, пока никаких положительных эмоций от работы и Мадяра в том числе абсолютно не будет.